Почетная роль первых зрителей художественно-документального фильма об Андрее Тарковском досталась читинцам. Автор картины – народный артист России Николай Бурляев, который исполнил роли в двух всемирно известных фильмах Тарковского, рассказывает, что на создание киноленты потребовался год, однако мысль о ней родилась в голове у еще 15-летнего Коли. Идея создать этот фильм, сложно сказать, когда она зародилась. Я думаю, что при первом общении с Андреем Арсеньевичем Тарковским в 1961 году, когда меня, мальчишку, к нему привели на пробы на фильм «Иваново детство». И вот с тех пор он попал мне в сердце, этот человек. И я уже с первого взгляда понимал, тогда интуитивно, а сейчас абсолютно это понимаю, что я уже тогда увидел, что передо мной необыкновенный человек, необычный человек. Нетипичность Андрея Тарковского проявлялась и в жизни, о чем говорят его дневники, и в творчестве. Режиссер любил смотреть на человеческие переживания под незримым для остальных углом, а его любовь к крупным планам – это способ погрузить зрителей в духовный мир своих героев. Из-за такой скрупулезной, ювелирной работы над каждой картиной фильмография Тарковского не была обширной. Он мне говорил, что ты читаешь сейчас «Подросток» Достоевского, ты будешь играть главную роль, но потом я вырос, ему так и не дали это делать. Потом он мне говорит, читай «Идиота», ты будешь играть «Идиота». Я тоже ждал, читал, готовился, тоже этого фильма не было. Но я все время о нем думал, о Тарковском. Он был для меня каким-то маяком в жизни, примером того, каким должен быть режиссер. Под стать своему герою и сам фильм. Он выбивается из многих современных трендов. Это исповедь, вдумчивый рассказ. Целью Николая Бурляева было создать картину о Тарковском уровня самого Тарковского. А духовная суть гениального режиссера заставила зрителей почувствовать безмятежность и потерянность одновременно. Я немного не знаю, как передать чувства, потому что их не передать. Этот фильм, он так сильно повлиял на мое состояние, на мою душу, что я просто не знаю, как выразить свои чувства. И этот вот фильм, он сейчас просто вот как бы в тему вот нашего дня, вот наших событий. И просто хотелось бы всем посоветовать, чтобы сходили и посмотрели этот фильм. Просто вот, знаете, вот я вышла, вот хочется помолчать, и вот частичку этого фильма унести вот своей душе домой и обязательно поделиться со своими родственниками, чтобы донести людям, что действительно наше общество сейчас превратилось в общество потребителей. Надо отдавать. Когда мы отдаем, мы счастливы. Фильм Тарковского «Утаенный от нас», говорят зрители после предпоказа. А с 6 апреля, когда кинокартина выйдет в широкий прокат, в этом смогут убедиться не только читинцы, но и жители всей страны. Евгения Петина, Анатолий Тюльнев, РТК Забайкалье.